Иногда безжалостные тренды пытаются диктовать нам не только что и с чем носить, что есть, но и как обустраивать свой дом. И хоть интерьерная мода достаточно инертна, она как мед, и тенденции здесь правят не сезон, а пару-тройку лет, все равно влипнуть в проходящий тренд и увязнуть в нем, потратив массу сил и времени на ремонт, который уже после окончания будет выглядеть несовременно, неприятно, потому что будет присутствовать чувство некоторой обманутости. Так как же создать стильный интерьер вне моды, который будет актуален долгие годы? Разбираемся в этом видео. Давайте сперва по примерам. Многие, увидев интерьер с многослойными, волнистыми или глянцевыми потолками, перегородками и нишами из гипсокартона достаточно сложной формы, с фотопечатью, с распухшей от своей важности мебелью, с фасадным камнем в поражающих воображение местах и плиточкой 20 на 30 с бордюрами, без труда могут определить, что интерьер был создан в конце 90-х, может быть, в начале нулевых. Тогда он назывался евроремонтом, хотя в Европе такие никогда не делали, а назывался он так из-за использования новоприбывших европейских материалов и считался признаком достатка. Владельцы таких квартир вкладывали в ремонт немало средств и воображения и очень гордились результатом, но длилось это недолго. Помните, как уже к концу нулевых, началу десятых интерьерные формы стали приобретать иной вид. На смену волнам, изгибам и чрезмерности, рельефности приходят ядовитые цветовые контрасты, очень много глянца, разноцветные китайские LED-ленты, и все это называют хай-теком. Хотя это был такой извращенный хай-тек, который до сих пор путает мысли людям из стран СНГ, а настоящий стиль хай-тек зародился в 70-е годы и выглядел иначе. Но и эта тенденция продержалась недолго, уступая место новым модным веяниям. Возникает вопрос, как же снова не попасться в эту ловушку модных трендов? Как понять, какие из них останутся актуальными долгие годы, а какие быстро устареют? И как создать интерьер вне времени, по которому нельзя будет определить, 5 лет назад он был сделан, 10 или 20? Для начала разберем, как отличить краткосрочные тенденции от долгоиграющих. Если тренд появился недавно, очень популярен, широко распространился в соцсетях и часто встречается в новых интерьерах, значит, к нему стоит присмотреться тщательнее. Ведь если вы видите какую-то интересную идею в уже готовом интерьере, значит, она была придумана достаточно давно, так как с момента начала проектирования интерьера и до полной его реализации может пройти от нескольких месяцев до нескольких лет. Велика вероятность, что уже к концу вашего ремонта некоторые навороченные модные решения уже устареют и станут антитрендом, а дизайнеры тем временем придумают уже что-то новенькое. Создание тенденций – это искусственный процесс, и очень часто за творческими поисками дизайнеров крупных мебелей и производителей прячется желание повысить свои продажи. Поэтому погоня за трендами – процесс не только бессмысленный, но и невыгодный. Рассматривая модные современные интерьеры, прислушайтесь к себе. Действительно ли вам нравится цвет, который Pantone назвал цветом года? Окружайте себя своими памятными вещами, любимыми цветами, любимыми предметами искусства, и тогда у вас получится авторский, ни на что не похожий, а значит и никогда не устаревающий интерьер. Если создавать интерьер, выдержанный в строго одном каноническом стиле, есть определенный риск, что рано или поздно этот стиль устареет. Как было, например, со стилем Прованс. Очень многие хотели себе кухни Прованс, но сейчас они смотрятся очень несовременно. А вот смешение разных стилей из разных эпох добавляет индивидуальности интерьеру и придает ему особый характер. И благодаря тому, что он собран из элементов разного времени, он долго не устареет. Но не стоит забывать, что эклектика – это не бездумное смешивание всего со всем. В грамотно составленном эклектичном интерьере, как и в любом другом, должна присутствовать идея, объединяющая все разностилевые и разновременные элементы в единую гармоничную картину. Это, кстати, не такая уж и сложная задача, как может показаться на первый взгляд. Достаточно понимать, из чего формируются выбранные стили и знать ключевые правила дизайна. Например, на моем курсе по стилизации мы осваиваем эклектичные интерьеры и практикуемся в смешении стилей уже на второй неделе. Если вы тоже так хотите, то ссылка на курс будет в описании к видео.
Присмотритесь к иконам дизайна. Это культовые дизайнерские предметы мебели и светильники, которые заняли свое место в истории и были актуальны и в 50-х, и в 80-х, и на самом деле актуальны до сих пор. Наверняка каждый, кто хоть сколько-то интересуется дизайном интерьеров, хоть раз видел эти предметы. Знаменитые кресла, знаменитые стулья, столы и стулья в форме тюльпанов, торшер Арко или, например, кресло Egg-Chair, а может быть светильник Артишок или другие известные люстры и светильники, которые были знамениты еще с середины прошлого века. Существует очень много икон дизайна, которые стали знаком отличия высококлассного интерьера и, кстати, высокого вкуса хозяина. Оригиналы стоят недешево, но это может быть хорошей инвестицией в свой интерьер, ведь если они популярны на протяжении 60-70 лет, значит не устареют еще очень долго. Антиквариат и винтаж – это также вещи вне времени. Они интересны сами по себе, потому что это предметы с историей, а значит, никогда не выйдут из моды. А вот эти трещинки и потертости, которые появляются на них со временем, лишь добавляют им индивидуальности и ценности. Но здесь стоит воспользоваться своим чувством меры и вовремя остановиться, поскольку винтажные вещи сами по себе выразительны, их лучше использовать по одному-два элемента в интерьере, как акцент или даже композиционный центр, поддержав форму или цвет другими современными элементами. Если вы заставите антиквариатом всю комнату, то велика вероятность превратить жилое пространство в музей. Выбирайте универсальные и нейтральные покрытия, с которыми возможно много разных сочетаний. Это, например, покраска стен в нейтральные белый, серый или бежевые цвета, которые могут выступать фоном для более яркого и легко заменяемого декора. Может быть натуральное дерево или натуральное деревянное покрытие пола нейтрального оттенка, которое никогда не устареет. А может быть белый мрамор, который широко используется уже более 20 веков. Поэтому справедливо считается вечной классикой. Все эти элементы формируют нейтральную базу, на которую с течением времени и со сменой моды можно как на чистый холст наносить разные стили с помощью легко заменяемых элементов интерьера, таких как текстиль или различного вида декор. Например, поменять светильники или какие-то небольшие предметы мебели. По возможности отдавайте предпочтение мебели из натуральных материалов, таких как дерево или со столешницы, например, из натурального камня, мебели из металла, из кожи и мрамора. Такая мебель качественна, долговечна, часто подлежит реставрации, и со временем такие предметы мебели превращаются не в хлам, а в винтаж и очень красиво стареют. Причем, чем проще и понятнее форма мебели, тем дольше она останется актуальной, и тем больше разных элементов с ней можно просочетать. Продуманная, эргономичная и функциональная планировка – это основа хорошего интерьера. При планировании пространства старайтесь выстраивать помещения простых, понятных форм. В таких мы подсознательно чувствуем себя спокойнее. В идеале планировка должна быть с минимальным количеством темных закутков и непродуманных ниш. Если пространством удобно пользоваться, если архитектура помещений выстроена правильно, то интерьер будет приносить удовольствие многие годы, так как функциональность и практичность всегда будут в моде. Кстати, в создании эргономичных планировочных решений мы практикуемся на моем курсе по дизайну, ссылка на который также будет в описании к видео. Отбросьте лишние детали и украшательства. Не перегружайте интерьер сложным и монументальным декором, рельефными панелями, чрезмерным количеством реек, сложными конструкциями из гипсокартона. Все кричащее и слишком активное может быстро надоесть, а демонтаж таких конструкций без шума и грязи уже не произвести. Вместо этого стены можно декорировать произведениями искусства, они никогда не выходят из моды. Но даже если какая-то картина приестся, ее можно легко заменить на другую. А некоторые даже специально покупают больше картин и больше искусства, чем они могут осилить и развесить, и меняют эту выставку по настроению. Если ролик был вам полезен, вы можете поддержать его функцией «Супер спасибо», которая недавно появилась на канале. Если перед вами стоят вопросы дизайна, то обратите внимание на мои курсы, они в описании. Ну и вы знаете, кому отправить это видео. До новых встреч, всем дизайн!